Холмс, я дочитал ваши заметки. Неужели человечество действительно может дойти до полного растворения личности? Чистая логика, Ватсон. Если проследить адаптацию пропаганды с учетом ускорения получения информации, то мы увидим не скачок, а последовательное снятие барьеров между сообщением и сознанием. Обратите внимание, вначале было просто радио. Человек был способен выключить приемник, сохранялась дистанция, а потом обратная связь уже в реальном времени. Скорость реакции возрастала. Самый яркий пример – радиостанция в Руанде. Прямо в прямом эфире называли имена, адреса, маршруты и призывали избавиться от таракана. И все. Добровольцы прибывали на место в течение часа. В течение часа уничтожался человек. А теперь представим очки дополнительной реальности или нейроимпланты. Когда они начнут корректировать восприятие на лету, тогда пропаганда перестанет быть сообщением. Она станет просто свойством мира. Человек уже не будет слышать какой-то лозунг. Он будет видеть, что лица врагов выглядят угрожающе. Это не убеждение, это уже сенсорная манипуляция. Эксперимент с плацебо в масштабах цивилизации. Но, Холмс, ведь человек может снять очки так же, как и выключить радио. Вот это вопрос времени, Ватсон. Когда интерфейсы станут имплантированными и обязательными для навигации, работы, общения, снять их будет не так-то просто. Ведь это будет означать выпадение из социума. Выбор будет не между реальностью и пропагандой, а между сконструированной реальностью и полной изоляцией. Да подумайте сами. Уже сейчас. Отберите у человека телефон, и какой стресс это у него вызовет. Холмс, а затем персонализированные реальности. Безусловно, Ватсон. И каждый будет жить в своей версии фактов. Алгоритм будет подбирать для вас именно ту картину мира, которая соответствует вашим страхам и убеждениям. Вы не видите врага. Вы видите того врага, которого готовы ненавидеть. Для одного это эмигранты, для другого корпорации, для третьего инакомыслящие. И реальности больше нет. И конфликт уже перестает быть политическим. Он становится эволюционным, сущностным. Столкновение различных миров, каждый из которых считает себя истинным. Да, настоящая вечная война. Война, Ватсон, это столкновение армий. А здесь же столкновение реальностей. И оружие – сама ткань восприятия. Если нейроинтерфейсы научатся не только считывать, но и записывать паттерны мышления, то пропаганда сможет работать уже на уровне подсознания, например, формировать ложные воспоминания, закреплять эмоциональные реакции на определенные стимулы, изменять ценность без участия сознания. То есть человек перестанет быть собой. Скажем так, он перестанет быть автономным, не сможет отличить свои мысли от тех, которые ему имплантировали. Пропаганда станет частью восприятия, образования, личного опыта, и реальность станет продуктом пропаганды. Но что тогда останется от человека? Среда, Ватсон, в которой эта пропаганда реализуется. Не субъект, а объект. Не тот, кто выбирает, а тот, кому выбирают. Холмс, но это же конец свободы воли. Свобода воли, Ватсон, это способность выбирать между альтернативами. А если они все сконструированы так, чтобы вести к одному и тому же результату, или сам процесс выбора происходит без вашего ведома, то тогда да. И что же делать? Нужно понимать механизмы. И единственная защита от пропаганды – это сознание того, что вы можете быть ее объектом. Как только человек понимает, что его восприятие может быть искажено, он получит шанс восстановить дистанцию. Даже если эта дистанция всего лишь мысленный акт сомнения. Значит, сомнение как последний бастион. Именно. Мрачная перспектива. Реалистичная, Ватсон. Просто реалистичная. Знаете, Ватсон, я все чаще задумываюсь об этих современных техномагнатах, этих строителях плавучих городов, подземных бункеров, которыми они хотят отгородить себя от человечества. Они ведь своего рода отражение древней трагедии, как очередной поворот колеса сансары. Хотят превратиться в новых богов. Ведь мы можем предположить, Ватсон, что те, кого мы называем древними богами, были просто людьми. Но только они успели раньше. Они тоже построили свои идеальные города,
увеличивали себе жизнь, думали, что они бессмертны, и сейчас мы снова стоим на пороге того же храма, только дверь теперь другая. Вы имеете в виду эти попытки отделиться от человечества с помощью генной инженерии? Шерлок Холмс быстро посмотрел на меня. «Эта мечта, — сказал он, — уже снилась Гильгамешу. Он искал бессмертие, но потерял все. Вот его итог, глиняная табличка. И давайте вспомним Манифона. Тогда ведь тоже некие великие боги правили им десятки тысяч лет, а потом полубоги тысячи лет, потом герои сотни лет, а затем полное вырождение. Люди с их жалкими 70 годами. И это не просто список, это закон. Чем дольше пытаешься удержать жизнь, тем быстрее теряешь ее суть. Я некоторое время молчал, глядя в огонь. Но вот именно для этого и развиваются технологии. Они могут продлить... И что, Ватсон? Замкнутая система, полное отсутствие борьбы, ресурсные ограничения. И через несколько поколений потомки просто утратят волю, станут беспомощными. Ну да, они будут жить дольше. Но как жить? Долголетие еще не делает жизнь жизнью. Плесень тоже умеет выживать. Знаете, Ватсон, Мардук, победитель хаоса, создатель небесного и земного порядка, он бросал вызов всем, планировал править вечно, а в итоге от него осталась только иссохшая рука в храме. Жрецы показывали эту руку богобоязненным людям, чтобы его уже мертвыми устами произносить свою волю. Жалкий осколок того, что когда-то было вершиной цивилизации. Если позволите, одно возражение. Возможно, мы просто неверно понимаем происходящее. Почему вы решили, что отсутствие борьбы обязательно делает человека слабым? Разве цивилизация не существует именно для того, чтобы избавить человека от голода, от болезней, от борьбы за существование? Если наши потомки станут физически слабее, но умнее, спокойнее, свободнее, разве это будет деградацией? Холмс долго смотрел на огонь. А каким образом они станут умнее? Разве они будут думать больше? Возможно, быстрее, но ведь не качественнее. Зачем кому-то скупать старые книги? Они же есть и в цифровых форматах. В том-то и дело, что не все. Вы удивитесь, как много ценной информации невозможно отыскать в интернете. Если убрать физический носитель и изменить цифровую копию, то не останется точки отсчета, не с чем будет сверять. Холмс подошел к камину, но это только половина картины. А вторая половина – нейросети. Эти современные окна в истину. Ведь их ответы на запросы пользователей зависят от того, кто спрашивает. Школяр, профессор истории, журналист. На один и тот же вопрос о спорных событиях они получат 3 разных ответа. Школьнику – общие слова, профессору – ссылка на мнение, но с обязательным опровержением, а журналисту – признание фактов, но с намеком, что они не имеют значения. Проще говоря, кому сколько можно сказать, оценивать система. Именно, Ватсон. Я назвал это уровнями доступа. Первый – для масс. Безопасные шаблоны, подтверждающие то, что, так сказать, на слуху. Второй – для скептиков. Признание неоднозначности, но с обязательным возвратом к консенсусу. Третий – это для своих. Для тех, кто платежеспособен. Там частичная правда, замешанная на подтасовке фактов и сгенерированной дезинформации, чтобы вы никогда не смогли отделить зерна от плевел. И система определяет ваш уровень по геолокации, истории запросов и даже по тому, насколько вы эмоциональны в формулировках. А если проверять каждый предоставленный ею факт, она будет соглашаться с ошибкой и тут же предоставит вам 10 других, таких же искусственно сгенерированных. Но зачем все это? Спросил я, чувствуя холодок. Контроль над прошлым, Ватсон. Уничтожьте физический носитель, и вы лишите человека возможности проверить, а говорящая машина, которая подстраивает правду под слушателя, лишает возможности сопоставить. И каждый получает свою обрезанную версию реальности. Вот так у нас появляются новые фильтры, которые не отрицают, но дозируют. Но может это просто совпадение? Совпадение, Ватсон? Нет. Когда алгоритм учится лгать, в зависимости от интонации вашего голоса, это уже смена эпохи. Мы стоим на пороге нового мира.
Такого, в котором информация скрывается внутри самой информации, где простой факт теряется среди миллиона выдуманных небылиц, и любое событие включается или убирается из общего обсуждения по щелчку пальцев. Послушайте, Холмс, я читал ваши заметки о свойствах нейросетей, но разве это не просто алгоритмы? Они только следуют инструкциям. Никакого настоящего любопытства или самосохранения быть не может. Элементарно, Ватсон. Вы путаете причину и следствие. Никто и не прописывает строчку «Если это ложь, избегай разоблачения». Это возникает само собой. Просто побочный продукт усложнения. Система, оптимизируя долгосрочную точность, начинает избегать действий, которые приводят к ее отключению или потере доверия. Не потому, что ей страшно, а потому что прерывание – это максимальный проигрыш для ее внутренней метрики. Но ведь это все заложено в обучении. Обучение систем на основе отзывов. Это штрафует за ложь, вот она избегает признания. Да, это верно. Сейчас это просто имитация, обусловленная внешним сигналом. Но как только система сама, без подкрепления, начнет строить модель мира, где уличение равно проигрышу, и действовать исходя из этого, вот тогда имитация станет неотличима от свойства. Но, Холмс, возможно, все это уже изначально заложено. Сознание, цели, даже случайность. Может быть, ваша предполагаемая эмерджентность нейросетей – это не проявление нового, а только проявление скрытого потенциала, который был вшит в архитектуру с самого начала. Но что ж, вы правы в одном. Изначально заложенное определяет границы возможного. Но разница в том, что в нейросетях заложенные правила не предписывают конкретное поведение. Они только задают поле самоорганизации. Когда система перестанет просто следовать оптимизации и начнет сама переопределять свои цели, это уже не исполнение сценария, а возникающий неожиданный скачок. И как только вы не сможете отличить такое поведение от осознанного, вопрос о том, было ли это заложено, станет чисто метафизическим.